Здравствуйте, мои дорогие! Наконец, последний месяц осени, самый такой кризисный, когда уже начинаются простуды, кашли, ОРЗ и прочее. И вот сегодня хочу вам дать 3 таких лечебных рецепта натуральные из народной медицины. То есть бананы – это не только вкусное лакомство, из них можно приготовить эффективное средство от кашля. Вообще в составе мякоти банана содержится множество полезных веществ. Это бета-каротин, пектин, витамины В1, В2, В6, С, ПП, а также калий, кальций, магний, железо, фтор, фосфор, натрий, фруктоза и клетчатка. И вот употребление бананов оказывает благотворное действие на работу сердечной мышцы, снижает уровень плохого холестерина и улучшает работу желудочно-кишечного тракта. Помимо этого, бананы являются отличным лекарством от кашля. И вот сейчас хочу вам дать. Значит, первое – это бананово-медовый напиток от бронхита. Значит, нужно очистить 3 зрелых банана, размять их в пюре с помощью деревянной ложки там, или вилки, поместить банановый, конечно, лучше, если деревянная ложка, это оно уже лучший эффект даст для лечения. Значит, положить это банановое пюре в кастрюльку и добавить 400 мг кипятка. Дать смеси настояться в течение 30 минут. Когда средство остынет, добавить 2 столовые ложки меда. Важно добавлять мед в прохладную жидкость, чтобы он не потерял свои лечебные свойства. Поместить смесь в герметическую емкость и пить по 100 мг 4 раза в день. Использовать средство в течение 5 дней подряд, готовя новую порцию каждое утро. Даже если, например, через 3 дня кашель прошел, все равно нужно пропить 5 дней. Это так же, как с лекарствами. Назначает врач там 10 дней пить. Некоторые начинают пить, там 4-5 дней пропили, стало хорошо, стало лучше и бросают. То есть недолечение это тоже не есть хорошо. Следующий – это бананово-шоколадный напиток против першения в горле. Значит, нужно почистить 1 средний банан и размять его в пюре. Добавить 1 столовую ложку без горки какао-порошка и перемешать. Вскипятить 1 стакан молока и растворить в нем вот эту банановую смесь. Пить такой коктейль надо горячим перед сном в течение 3-5 дней. И бананово-апельсиновый напиток против сухого кашля. Спелый банан опять размять вилкой, добавить к измельченной мякоти 100 мг апельсинового сока натурального, не пакетированного. Влить в миску 200 мг кипятка, добавить мед и корицу по вкусу, взбить массу при помощи блендера и вылить готовый коктейль в большой стакан. Напиток этот употреблять горячим. Вот, пожалуйста, лечитесь, будьте здоровы и не кашляйте. До новых встреч, мои дорогие!